Как звучит одна из самых сложных скороговорок в мире? Проверьте себя, сможете ли вы рассказать эту скороговорку по памяти и не запутаться. Ну что, поехали? Жили-были три китайца. Як-цыдрак, як-цыдрак-цыдрак-цыдрони. Жили-были три китайки. Цыпа, цыпа-дрыпа, цыпа-дрыпа-дрым-помпони. Вот они переженились. Як на цыпе, як-цыдрак на цыпе-дрыпе, як-цыдрак-цыдрак-цыдрони на цыпе-дрыпе-дрым-помпони. И родились у них дети. У яка с цыпой шах, у яка-цыдрака с цыпой-дрыпой шах-шарах, у яка-цыдрака-цыдрака-цыдрони с цыпой-дрыпой-дрым-помпони шах-шарах-шарах-шарони. Ну что, не запутались? У кого получилось с первого раза? Пишите в комментариях.